Здравствуйте, мои дорогие любимые зрители! Вы зашли на канал «Гадание на кофейной гуще Марго Про Magic». Для многих сегодня уже наступил день Пасхи, я вас поздравляю. Все мы разные на каналах, поэтому уважение к каждому вероисповеданию. Давайте посмотрим чашку, стучит, гремит, на пороге стоит. Что нас ожидает в ближайшие дни? На самом деле картина достаточно интересная. Во-первых, я вижу вот здесь, видите, прорисована горная местность, либо посещать горную местность, либо планировать какой-то пошаговый план, это может быть поход, либо дорога, которая вас будет ожидать в ближайших несколько месяцев. Это длительная дорога, которую вот пошагово нужно спланировать. Просто так вот, да, как бы без плана сейчас не получится. Тут нужно четко иметь план, маршрут своей дороги. Либо выстраивать по навигатору, либо это может быть с любой стороны, как по навигатору жизни, так и по навигатору, конечно же, машины выстраивать для себя какой-то необычный, нестандартный, длительный маршрут. А еще вижу, вот здесь выходит встреча с человеком с указкой. Этот человек может быть так же самый, да, картограф. Это может быть человек, который преподает, человек, который дает знания и имеет в руках вот палочку. Да? Понятное дело, что с феечкой встреча практически невозможна, но вот именно здесь идет про то, что встреча с педагогом, с учителем, возможно, встретите бывшего учителя или учительницу, разговор, либо вот какой-то контакт с человеком, который имеет отношение к сфере образования и будет вам передавать также свои знания и воспоминания также. Еще если сюда посмотреть, немножко жидковато по деньгам, это то, что возле семьи. Возможно, сверхтраты на семью, на близких людей. Ну и, конечно же, могу вам сказать, что люди, которые проживают далеко от вас, сейчас почему-то закрываются и уходят в свои какие-то домики, в свои норки, хотя могли бы уже и появиться. Одна слезная дорога может быть очень резкая, но еще хотелось бы добавить, что эта дорога может означать на эмоциях дорогу, когда вот мы эмоционально воспринимаем, что так, все, надо ехать, собираться с мыслями и двигаться. По деньгам, вот здесь ближайшие дни, во-первых, много трат, во-вторых, возможно, вы будете делать какие-то крупные приобретения и будете чувствовать, что что-то не хватает. Деньги придут опосля, чуть позже, то есть не загаданный вами период. Например, может опоздать зарплата, либо какая-то выплата, дивиденды и так далее. Придет позже по времени, и я вам могу сказать, что как-то чувствовать, что вдруг не придет. Переживания с деньгами могут быть связаны, но все равно вы их получите чуть позже. Еще вы сейчас будете заниматься своим гнездышком, то есть это своим местом жительства, либо генеральные уборки, что-то делать, вот бегать в своем доме, либо в месте, где вы сейчас проживаете, наводить порядки и создавать комфорт. Вот именно, знаете, как гнездоваться в определенном месте. Еще вот это вот гнездование может означать, что кто-то близкий скоро вот, да, будет там рожать, либо ребеночек маленький, вокруг него вот это вот создается такой комфорт. Еще вижу некий чайник, который прям закипает. Ох, закипает чайник. На самом деле, по обычной жизни предупреждение можете забыть кипящий чайник, либо что-то может произойти там с электричеством. По чайникам будьте внимательны, чтобы не поломалось, следить надо за электронными и газовыми предметами. Но кипящий чайник говорит о том, что вы можете взорваться, высказаться близким людям о том, что у вас внутри накипело. И это высказывание может быть с паром, с жаром, с дымом, понимаете? То есть можно потом, конечно, и пожалеть за свои слова, но на самом деле вот это ваше высказывание, оно четко покажет вашу позицию и ваше отношение к какой-то ситуации, либо к какому-то спору, конфликту, потому что держать в себе, да, вот когда накипает, это невозможно, это погасить в себе свои чувства, свои эмоции, свою позицию. Здесь вот четко покажете свою позицию, и могу сказать, что некоторые смогут вас услышать. Очень много занятий почему-то сейчас связанных, вот я вижу с
лопаты, копания. Лопата, да, это можно там, для бабушки, да, в гадании сказать, что это там, заниматься огородом и так далее. Но в основном лопата — это когда мы копаем. Мы можем копать себе почву, а кто-то копает себе, ну, скажем так, неприятности. Поэтому нужно понимать, в какое направление вы двигаетесь, правильно ли вы вспахиваете. Если да, то продолжать в этом же направлении. А если нет, то понять, что так, посмотрел по сторонам, а яма растет, значит, нужно выбираться и двигаться в другую сторону совершенно. Вижу светлую женщину, блондинка, полноватые щечки. Она как будто вот закрыта где-то под таким самосозданным куполом. Находится, ни с кем не выходит на разговор, ни в общение совершенно никуда. Еще вижу образ человека, завиваются волосы. Человек вот выходит в какую-то прострацию. Видите, очень много свободного времени и неправильно его используют, то есть без пользы. По деньгам почему-то еще конфликты. Вот если ждете от кого-то возврат долга, то человек будет придумывать разные, совершенно разные ситуации, картины, чтобы этот долг не отдавать. Может еще и даже больше просить. То есть по деньгам нужно понимать, то, что есть, все ваше. А кому-то давать сейчас, если есть излишки, да, если нету, то нужно понять, что как бы где-то научиться отказывать, а это сложно. И рассчитывать на возврат долга тут тоже крайне тяжело, потому что человек действительно вот придумывает причины не потому, что у него нет желания отдавать, а потому что тут показано нечего отдавать. Хорошо. Интересный еще образ такой вижу. Волк завывающий. Вот реально посмотрите. Вот сюда, если образ, вот пасть волчья, глаза, и вот так наверх завывает волк. Иногда хочется выйти, иногда хочется покричать, да, пострадать. Но еще какое-то чувство одиночества, да, хотя рядом могут быть люди. Это тоже нужно в себе, конечно же, прорабатывать. Или появится человек, который завывает от одиночества и будет вам об этом сообщать, говорить: поддержи, ну скажи, ну как мне быть, где найти. Тут вот реально я вижу человека, ну тут образ волка, реально волк, который завывает вверх вот по ночам. Здесь такая картина тоже присутствует. Поэтому нужно понимать, если рядом такой человек, которому вот необходима поддержка. Либо человек расстался, либо испытывает какие-то сердечные разочарования. Поддержка нужна, что поделать. Еще бабку-ешку вижу, буква З, Е, появится в течение 3 дней, возраст где-то 33-35 лет. Худощавая ведьмочка появится, и она что-то сильно активная. Возможно, будет рассказать про какие-то семена, травушки, муравушки, вот в таком плане. Хорошо. Смотрим еще блюдца. А по блюдцу вот то же самое картина, что и в чашке. Деньги придут позже загаданного вами и желаемого периода. Опоздание по деньгам выходит. Потом я вижу, что человек аплодирует стоя, и это хорошо. Вот можете получить аплодисменты от своего выступления, от своего высказывания. Возможно, даже как вот тот кипящий чайник, кто-то будет вам аплодировать и сказать: ну вот наконец-то осмелилась, сказала, видно было, да, что где-то вам вот некомфортно. Вот такая картина выходит. А еще некая клубничка в интимной сфере, может быть. Разнообразие. Давайте на этой хорошей, приятной ноте остановимся. Чашка очень сложная, потому что период непростой для каждого, и нужно понимать, да, где копаться, где двигаться и продвигаться вперед. До новых встреч, мои хорошие. Пока-пока.